Всем привет, дорогие друзья! Мы продолжаем играть в GTA 5, и мы потеряли Тревора. Он только что схватился за дверцу, и мы его тащили по дороге. Repeatedly, but this is the first time I've seen it for myself. You won't leave the city for the biggest take of your life? Man, it's not like that. Well, what is it like, huh? You think the world owes you a living? You want money and respect, but you won't cross the street to get it. That useless millennial shit is more of a middle-class thing. Where I'm from, hustling is still hustling. And going halfway across the state is still, going halfway across the state. Yeah, well, Sandy Shores is the global headquarters for TP Inc., okay? So we gotta make the trip. TP Inc.? Trevor Phillips Industries. My company. Industries or Incorporated? If it's TP Inc., it'd be Trevor Phillips Incorporated. Just saying. You're mocking me. Nice. Is it so strange that I've made a success of my life? I know that wasn't what you wanted for me when you ran off, but still. Trevor, it's a business, Michael, an honest American business, and there aren't many of them left. Hey, you know this airstrip we're going to, we're managing it. Yeah, I hate to think what you did to the last managers. The lost MC LLP experienced an unexpected downturn. We had to step in. The Lost Motorcycle Club. Yeah, you're a serious businessman, T. I cannot believe this. The hard-working entrepreneur is getting shit from a guy so lazy he retired in his 30s. And then from this other guy, whose sense of entitlement is so strong, he asks how far we had to travel when he's offered a job he ain't even qualified to do. This is why the country is screwed. There's not enough me's, there's too many you's. Yeah, a country full of you's. That's just what this world needs. Shit would get done. It would be Darwinian. Hey, look, dude, we're helping you out. But if you think you'd be better off on your own... No, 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 hey, look, hey, God, just let's calm down, all right? We have a score to take. There is profit to be made. I mean, don't that beat getting picked up by G-men and forced to work for free? Yeah, all right. Talk us through exactly what's going on. We're going out to Sandy Shores. I know that part. My guys will meet us there. They'll have the submarine. I'm gonna get into said submarine that... Wait, hold on. You had the flying lessons, right? Hey, I came prepared. Да, ходили, еще как. But I'm feeling pretty confident in the air. Да, у нас на 100% все прокачано. Hey, what's the next part of the plane? There's an army chopper at the airfield. You're both getting into it. Michael's flying. Gonna take off, pick up the submarine with me in it, and flying out to a point off the coast. You're gonna drop me into the ocean. I'll pilot the sub down to find the device the government's been testing. I'll get it, surface, you'll fly me back to the airfield. What kind of device? What kind doesn't matter. How much we'll be paid for it does matter. These are government scientists we're robbing. I said at the condo. The tests are being run by Meriwether Security Consulting. Ah, yes, the mercenaries. Fresh from fighting our secret oil wars. Should be very relaxed. If stealing a prototype like this from the government was relaxing, then everyone would be doing it. As it stands, we've got an opportunity to mint some serious coin. Whoa. There's easier ways. And this sounds extreme, T. Even for you. Can't we rethink? I mean, how deep are you into it? How deep? I've got a sub, I've got a big helicopter, I've been researching this since I got to LS. Those guys, Wade and his cousin Floyd, are expecting a paycheck. Same with my intel guy, Ron Jakowski, who is a damn sight better than Lester, I might add. Okay, fine, I'll go along with it. Listen, Frank, if you want out, I understand. No, I'm good. I can do with a paycheck. That's the spirit! Так, ну все, байкеры, ух, такие шальные. Такс. Я просто притормозил, друзья, немножко, чтобы успеть прослушать весь диалог, который они нам расскажут. Ну, в принципе, тут осталось 100 метров. А вот она, наша подлодочка. Here's the airfield. Tell me it wasn't worth the trip.
Hey! Hey! Here's the sub! Floyd, wait! Wait in the hangar! This is our chopper, I guess. Так, не зря я все-таки в летную школу ходил. И навыки прокачал. Но я, правда, не хочу на этом сарае летать. А мы тень не отбрасываем. Fly low over the submarine and it'll hook up. Imagine what this would be like if you hadn't taken those flying lessons. О, понеслась жара. Ой, красота. Бедный Тревор. Его сейчас будет там колбасить в этой лодке. Представляете, как сесть в такую лодку и тупо тебя несут на такой скорости? Тупо свою компанию написал название на вертолете военном. И опять темнеет. Ой, серьезно, она не разбилась? Я не хочу на этом плавать! Трактив, трекфай, как можно найти? О, господи. Нахер под водой используйте квадраты, чтобы плыть вверх или вниз. Только сейчас нам об этом рассказали. Блин, ну может Тревор сам это все сделает, серьезно. Хочу, друзья, напомнить, что вся заварушка началась-то из-за чего? Зачем? Весь сюжет GTA 5 по факту построен на том, как наша жена Майкла трахалась с тренером, и из-за этого мы влезли в долги и понеслось. То есть все проблемы в бабах. Я правильно же плыву? Но что-то оно не приближается. Ну хотя бы еще не наступила прям ночь. Блин, да, прикольно, конечно, сделали. Блин, хочу, конечно, на компьютер эту игру. Ну я знаю, что вы тоже все хотите ее, да? Представляете, какая на компе-то будет графика, какая там водичка со всеми плюшками и настройками графики. Так, на низ, вниз, наверное, надо, да? На самое днище. Да вот не надо. У нас там все четко, я, блин, на максималку прокачал.
свой полет. Такс, такс, такс. Или наверх надо. Но явно внизу ничего ж нету. Не, есть внизу вон что-то, штука какая-то. Штука-дрюка. Ну просто вот это, друзья, она с такой скоростью опускается. Давай, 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 опускайся, блин, ну чё ты? Ну. Here it is. It's been secured to the seabed. I'll see if I can pry it loose. Направьте на него мини-пад. Да, блин, я понимаю, что я проплыл, ну, блин, сейчас, сейчас, сейчас. Так, надо. Друзья, вы просто, ну, управление это на этой штуке это какой-то ад. Просто на вертолете у вас инверсия идет правого аналога, тут инверсии нету и. Ага. Можно было свет посильнее. Да вы смеетесь, что сделать надо? Напишите еще что-то, направьте подводную лодку на эту херню. Возвращайтесь к устройству. Просто захватывающая миссия. О, о, надо было прям. Просто надо было. Прям на. Так, давайте лучше по газам дадим, потому что так всплывать это займет. Could be a seismic suppressor to combat earthquakes and tsunamis, or no, potentially it's like a fusion reactor running on seawater. Like nuclear? Yeah, the good kind of nuclear. And is this what your buyer was after? Yeah, well for sure. No, we'll be paid, Frankie. We will be well paid. Вот оно, вот оно-то поверхность. О, наконец-то переключиться на Майкла можно, спасибо. О, нет, черт, я передумал, лучше на лодочке. Так, а где мини-карта? Ну, а. Поднимите. Да ща поднимем. Так, у нас крюк торчит, да, все нормально, надо просто захватить. Есть? Да забирай. Ты думаешь, так легко? Это ты еще автоматом приклеился. Я не представляю, как в реале бы это все происходило. Летите к аэродрому, вы серьезно? Нам сейчас назад. Да. Да жму на хочу. О, понесло. Чё-то ни хрена не понятно, что ты стреляешь. Так, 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 так. Так, если чё, я могу. Не, я не могу замедлять. Это ж Франклин. Так, а дистанция у нас какая? Хоть бы красненьким, что ли, светился или еще как-то. Давай, сейчас мы вас подорвем всех нахрен. Эх, мне бы сейчас мышку, я бы вас вообще за секунду бы всех разнес. Ну да, такие именно такие миссии, они и сложны, потому что, блин, мышки нету. На компе-то это все будет, наверное, проходиться вообще. Так.
Какая-то жесть творится. Давай, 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 пулеметище, пулеметище. Такс, такс, такс. Такс, ну, хорошо, что... По крайней мере, друзья, разнообразие, потому что... Да не... Я не буду Майкла выбирать, пусть сам летит. Ладно, сейчас еще миссию провалим. Да, разнообразие какое-то есть, а не тупо нам лететь второй раз туда-сюда обратно. Ну, хотя да, уже приходится лететь. У подводной лодочки маленькой, у Тревора, главное, фонари эти включены. Летит, светит в гору. Так, мы, в принципе, уже практически долетели. Давай, давай, лети, лети, дружище. Чуть-чуть не врезались в этого самолета. Ну, не то, что чуть, но буквально в 50 метрах пролетели друг от дружки. Так, и давайте уже, наверное, все-таки немножко будем сбавлять обороты и потихоньку приземляться, потому что вон уже виднеется наша взлетная полоса. Куда нам надо выкинуть Тревора? В бреющем полете. What? Баба! Красота! Если сейчас все заново, это будет пипец. А я хотел прикольнуться, типа бахнуть, типа шлепнуть по лодочке. Я не думал, что она прям взорвется. Она выдерживает там такие давления. И не может выдержать маленький шлепочек. Но повезло. Все, отвали. Ну, а что дальше? А, все нормально. У-ху! Oh, and good to see you too. What's it been? Huh, 10 years? After this, the government won't care how long it's been. They're gonna put you and everyone you ever knew on their kill list. And you! I thought you would be smarter than this. What'd I do? Stealing a super weapon to sell to the Chinese! Damn, T. This some nuke or some shit? I thought you said you spoke to him. Yeah, I did! Okay? Kind of. I mean, he was all woozy and shit. It doesn't matter, all right? It's done. We've got it. Well, we could put it back. You drop it in the sea by the time they get a salvage operation together. No! Oh, so you want a drone circling your trailer? We'll get you another score, Trevor. А, видимо, я не тот план выбрал, и мы сейчас просрём все деньги. Wait, get in that chopper. Listen to whatever this fucking moron has to say. Okay. All right, and on that note, I'm out of here. You won't be seeing me back here in a long time. Hey, we need a score. Remember. Man, I thought I was done not getting paid for these licks. Hello? Me too. Да, я ошибился с выбором дела, и мы просрали все деньги. Похоже. Да. Минус 20 миллионов, да, вот о чем мы говорили, блин, шанс 1 к 50. Ну и ладно. Вы заслужили приз. Спасибо, спасибо. Вот такое вот крупное дельце на 0 долларов, вернее, минус 20 миллионов. Я хочу от тебя переключиться. Можно Майклом поиграть, ну может наконец-то нам доступным будут. Да. Ну и о чем я и говорил в прошлых сериях, то что да, одно задание провально из двух. И мы его выбрали. Мы молодцы. Тревор, ты грейд моран. Да это не Тревор тупица, это я тупица. Ну хотя там как предугадать было. Мне писали, конечно, в комментариях, но опять же это спойлеры, я и забыл вообще. Ну давай хоть одно задание-то появится наконец-то. А что делать теперь в этой игре? На миникарте ни черта нет. Вообще ничего. Хм. Ну ладно. Я не знаю. Позвонить может кому-то.
If you can't get a convertible, Тревору давай fast down a highway so встретиться, а нахера мне встречаться? And people are shouting at us, you're crazy! And yes, yes, we are. So keep it on Los Santos Rock Radio. Ну, какие тачки выезжают. Dave Norton, leave a message. Да хуй, зачем мне телефон, который все равно никто не берет? Вот это тачки тут выезжают. Oh. You ready to do this? Да. Yep, got everything we need. Okay, so move already. When you get the stuff, bring it to Devin Weston. You met him at our Eternal Rendition site. He's a major player in the investment world, so treat him with respect. I'll show him as much respect as a friend of yours deserves. Наконец-то, ну появилась, да, то есть та миссия, может ее хотя бы мы не просрем. Ну посмотрим. Дистанция 3.5 километра. Ну поехали, да. К делу, которому мы готовились не одну серию. Мы просто провалили и заработали 0 баксов. Вот такая вот GTA 5 коварная. Ну зато было весело. Не в деньгах, сейчас я все равно я бы их просрал. Или как в прошлый раз, у нас бы все равно все отобрал сын и жена. Как в прошлый раз у Майкла. Кто помнит. Так что, может быть, мы даже... Не знаю, в общем, не знаю. Ну да, все, я расстроен, ладно. Не буду врать. Столько геморроя, и все напрасно. Так. Опа. Просто идеально, идеально протиснулся между двух машин. Так, куда нам тут поворачивать? Называется, угадай, что за пьяный маразм GPS показывает. Ночь, огни городские, играет спокойная музыка, и мы едем на дело с федералами, как всегда. На это гнилое дело. Осталось всего лишь каких-то 1.5 километра, и мы уже узнаем, что там будет. Но нам, естественно, никто ничего не заплатит, у нас ноль денег. Ну, вернее, у нас не ноль денег, у нас... А не, у нас 700 тысяч долларов те остались, а нам кто-то говорил из подписчиков, что у нас все забрали. Видимо, все нормально. Ничего тогда страшного, все хорошо. Жизнь продолжается. Тревор, наверное, опять бухает там и нюхает. После такого-то провала. На 20 миллионов долларов. Обалдеть, друзья. Я просто в шоке. Так, и вот оно все готово. Так, у нас тут мусорка и эвакуатор. Мусоровозка. Так, ну и чё? Чё ты не бежишь? А, ну ладно. Катсцена так катсцена, так и скажите. Hey, what's cracking? What's here? Right there. So we really finna do this shit? We finna risk our lives to rob some motherfucking government killers again? Yep. Hey. Hey, all right. So, listen up. Here's the plan. All right, Trevor. Yeah? I want you in this position up here. Okay, you're on lookout. Give me a heads up when the armored car comes by. Okay. Yeah? I'm gonna be right here, in the garbage truck blocking the roadway. Franklin, you're in the alley, in a tow truck. Hope is, they pull right up in front of you. When they do, you come at them hard. Bam. Shit, here's hoping. Yeah, after the hit, we blast open the doors, grab up all the cash, bonds, whatever it is, I take it to Haynes guy. It's all a little hopeful, homie. As long as I am not on the ground when the shit goes down, okay? When the shit goes down, we'll handle it. You stay up here, on your post, eyes peeled. Yeah. Okay? We'll take the risk. Sound cool? Shit, you're the professional, dawg. And at least we're not wearing clown outfits. There's a plus. Right, the masks. What? Let's see what we got here. Huh? Real professional. Нормальные там маски, да? Красавцы. Let's do this. Жесть.
Свинюшка, свинюшка, сядьте в мусоровоз. Такс. Ну, теперь едем всего лишь 500 метров. Слава разработчикам, что они не заставили нас пилить 7 километров, как могли бы, да, нас заставить на этой тарантайке, которая еле едет. Ну, тут с горки, в принципе, катится нормально. Такс, ну и сейчас, надеюсь, у нас ничего не прогорит. Надеюсь, хотя бы это дело мы выполним. Но я думаю, вряд ли нам за него заплатят, потому что это мы, так скажем, услугу делаем. Такс, и вот он, желтый кружочек замечательный наш. All right, T, I'm in position. What's the ETA? Just a second. There they are. Incoming. Get ready to do your thing. Michael, you better get on your way. Get the truck in position. Block both lanes of traffic. Да я понял, что заблокирует дорогу. Блин, он пока разгоняется на старте вообще. Еле-еле. Sanitation aren't meant to be here today. Понеслась. Hey man, I got these motherfuckers. Так, ну надо ж, я думаю, в кабину целиться. А, в принципе, пофиг, скриптовая сцена. Ой, ой, прям разрушаемость. Все дела. Да-да, ща-ща-ща-ща, так, бомбы-липучки, говоришь, отлично. Так. Ну и чё, ну всё. Вот так вот. Ну, что он сказал, почему субтитры? Ну и что делать? Так, а что у нас тут по стволам есть? Калаш, эта херня. Чего? Нужно занять оборону. Так, за нам предлагают переключиться. Так, а ты там... О-хо-хо, понеслась! Понеслась, Бабах, ба-ба-ба-бах, бах-бах. Чух! Бабах. Так, нас просят переключиться на Майкла. Блин, я только вошел в вкус. Ба-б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 а
Перезаряжаться вообще надо. Воу-воу-воу! Это чё? Это вы чё тут делаете? Вот так вот. Так, а хватит уже, хочу Тревором с базуки, конечно, ему попроще. Не, чё тут. Так, у нас же есть снайперка. Так, понеслась. Они типа в корпус. Да. Серьезно, у тебя там адамантиевый. Так, ладно, в голову так. Так.
А как же баллистика, все дела? Не? Так-с. Да блин, где же все? Я чё-то никого не вижу. Ладно. Так, пора нам переключаться. Ну давайте на Нигера переключимся. Так-с. Так. Что-то со всех сторон уже 4 звезды. Что, нам надо так до сих пор и отбиваться? Take down, motherfuckers! Так, сзади, как всегда. Так. Так, переключаемся на Майкла. Нам как... Ой, тут уже все разрушили прям. Да вы чё? Уничтожьте патрульную полицию на главной дороге. Окей. Я уже устал переключаться. Так, на Тревора в этот раз просто. Чёрт, на крыше против снайпера. Наверное, правда, я должен снять их наверху. Справа. Я правильно прочитал? Блин, я не успел. Мать вашу, где снайпер? Ага, во, все правильно, да. Да, я понял, наверху справа, все, их просто не было сразу. Так, вот еще. Так, теперь на Нигера просто... Так. А, вы что, прикалываетесь? Уж определ... Так вот. Сколько человеческих жизней мы уже забрали. И все ради каких-то федералов. Мы даже этого не хотели, друзья. Это все нас заставили. Ну, вы сами видели. Так. Да елки-палки. Да! Да я... Ладно, я сейчас объясню, почему не могу попасть. Потому что... Тут какая-то странная фигня, то что нажимаешь стрелять, и он как-то нажимает курок именно не в тот момент, когда ты нажимаешь стрелять. То есть проходит какое-то время. Наконец-то. Вот я калеч. Так, с одна звездочка осталась, типа мы уже всех перебили. Так, а что там еще субтитры еще успевают читать в этом побоище? Так, ну там синяя херня, побежали туда. Ну давайте, ладно. Отправляйтесь к координатам отхода. Ну, 1,5 километра, не так уж и много. Трупы все исчезли, взорванные машины тоже все исчезли. 2013 год на дворе, реализм, все дела. Ну да ладно. Думаю, на компьютере такой проблемы не будет, что все исчезать будет. Если GTA когда-нибудь выйдет все-таки на наш любимый с вами ПК. А пока мы отходим. Так, на этой тарантайке. Ну, мы возвращаемся туда же, куда мы, откуда мы и приехали. Хотя нет, вроде немножко другую сторону показываю. Или это та точка... А, это... Блин, я думал, Майкл сам к ней поедет. А нас, короче, гонят туда, где я эту тачку поставил, друзья. Но нам повезло, что всего лишь в километре от событий. Выпрыгивай, Хорошо, что я эту тачку не припарковал. А, в смысле, вернуться в мусоровоз. Серьезно? Выйдите, то есть...
Но мне надо отъехать. Только не проваливай миссию, потому что, ну как я взорвусь? Взорву, вернее. Надо отъехать. Ой, я думал, она не взорвется. Ну, все, взрыв провтыкали. Уезжайте подальше от мусоровоза. Весь взрыв провтыкан. Бабах. Ну, все, вроде, куда уже дальше? Everything cool? Yeah, man. Shit, that trash truck is trash, dog. You good? Nice work. I'm about to meet this guy. I'll tell you how it goes. Я же чего не нажимал? Куда ты, камера? Камера, вернись! Куда ты полетела? Куда? Стоять. How far off is that? Start from summer 1960. 400 метров, а сам доехать не мог? Обязательно... Бах! Такс, мы приехали. Открывай! Got a package for Devin Weston. Package for Mr. Weston? Come on. Yeah, and I'm telling you that I don't give a flying fuck. There you go, there you go. Boom! So long, motherfucker! Devin Weston. I remember you. The weekend interrogator. Invest wisely. Hey, hey, hold on, hold on. We're not done here yet. I got a job for you, bro. 5 top quality scores. Big ticket cars. Major payday, bro. Sounds great. I got just the guy for you. I'll put you in touch. No, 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 I don't want just some dude. I want you. I want your crew. I want pros on this. Yeah, I don't give a fuck what you want, pencil neck. I'll let him know you're interested. I guess I just got you figured wrong, man. Hey, what's the figure? Tell me something. You like football? I got a stake in a sports investment venture. You like the market? I got some funds you can manage. Name your poison, man. I just like sitting around watching old movies. Oh, there we go. How about I hook you up with Solomon Richards? Bullshit. Solomon Richards, the movie producer? Yeah, he's retiring, man, and I'm doing a finance deal for his studio. I will make the connect just as soon as you... Alright. Oh, man. Solomon Richards. Have a good one, boys. Задание выполнено на 75%. Серебро. И нас просят угнать каких-то 5 суперкаров, то есть отличных каких-то машин. Но об этом уже в следующей серии. И так уже немножко затянулось. Это просто мы сфейлили, провалили самое главное задание, но зато красиво сделали другое задание. Сейчас послушаем, что он там Франклину расскажет. Hey, man. Listen, I got an interesting opportunity for you. Acquaintance of Dave's. An FIB contact? Are you joking? Relax, the guy's private sector. Very wealthy. Could be lucrative. Why don't you meet him and see what you think? Yeah, I'll think about it. Alright, me and Trevor will be there. Ставим лайки, подписываемся на канал и всем пока-пока. То есть мы втягиваем Франклина в это все дело с угоном тачек. Всем удачи и до скорых встреч.